Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Hardress.info, перед нами Poco M3 Pro, и в этом видеоролике мы вам покажем, как на данном устройстве включить или выключить водяную метку в камере. Для этого мы заходим в камеру. В камере в правом верхнем углу нажимаем на три палочки и выбираем настройки. Здесь в настройках у нас есть водяной знак. Он здесь по умолчанию выключен, его можно включить. Водяной знак с датой и временем на фотографии, то есть датой и времени съемки, с водяным знаком устройства, то бишь при помощи водяного знака устройства у нас на телефон выводится надпись, на какой телефон вы сделали фотографию, плюс пользовательский водяной знак, то бишь здесь можно вписать свое имя, и у вас возле водяного знака будет еще вписано ваше имя. Я обычно водяной знак выключаю, потому что он очень сильно портит фотографию. Больше видео об этом устройстве ищите у нас на канале. Обязательно подпишитесь, поставьте лайк, и всего доброго. До свидания.